Є інформація про те, що росіяни, начебто, пішли в атаку на Запоріжжі біля роботиного вони нещодавно просунулися на заході Запорізької області, а 8-го і 9-го березня атакували в районі Степового, Щеребаків і п'яти хаток у напрямку Кам'янського та в районі Чарівнуло. Чи можна говорити, що це якийсь новий наступ з півдня? Тому що ви сказали, що на сході якраз для нас ситуація повернулася в інший бік, так а от на півдні. Ну, они растягивают фронт. Это, это мы с вами тоже говорили. Это э, оптимально. Для них, конечно, это форсирование Днепра, где-то вот они последние несколько недель пытаются там долбяться в правый берег, пытаются форсировать Днепр. опять же, для чего? Для того, чтобы оттянуть наши резервы там, с курского направления. Сейчас курская операция проходит. Это ну, по учебникам называется. Если в одном месте проводите фронт операцию, в другом месте надо создать. Такое ложное, по крайней мере, наступление для того, чтобы разорвать резервы. Вот, вот то, что они сейчас пытаются сделать. Не получается у них в переправе, Днепр все-таки широкий, там больше 600 метров, сильно не, перепри, не перескочишь, а вот где-то рядом с Днепром, это же Васильевская, это Васильевка направление от Васильевки в сторону Работина. Да, они там будут пытаться сейчас топтаться, но опять с задачей не широкомасштабных покупательных действий, а чтобы связать наши резервы, которые могли бы быть переброшены на Курское направление. Потому тут, тут все по классике, так сказать, и, и ожидается. Командувач військово-морських сил НІШ папа в інтерв'ю зробив заяву. Він знову згадав про Кримське місце, каже, що Бог любить трійцю, і каже, що наразі тривають активні обговорення треті атаки на цей міст. Манериворучу, навіть не знаю, як, як коректно запитати. Ну тобто, чи бачите, ви ці оздики, чи це більше інформаційна, скажімо так, психологічна операція також з нашого боку. Але тим не менше, як ви вважаєте, враховуючи, що йдуть ці е, ну, перемовні, так консультації, процеси не знаю, нам взагалі дадуть це зробити одни. это Крымский мост на разочине. Ну, это если э, дальше говорить о том, что Бог любит, любит Троицу, так это точно. Потому что два генерала уже свои генеральские погоны доедают. Малюк с э, э, Будановым. Они же там обещали Крымский мост. Сейчас третий на папа до, до них, скорее всего, пытается присоседиться. Видать, понравилось, как генеральские погоны заходят. А он же просто не знает, как они выходят. Там проблема как раз с выходом они заходят. Потому не папа следующий будет, третий генерал, который будет свои погоны доедать. Ну, это, конечно, сарказм, причем э, с большим уважением к этим генералам, они меня поймут. А, а вот э, то, что Крымский мост уже давно застоялся, это и так понятно. То, что э, по подготовка к уничтожению Крымского моста должна идти не вот, со всем уважением к морякам, но уж точно уже не, не Ишпапа. Почему? Потому что то, количество систем обороны, охраны Крымского моста, которое на данный момент есть, не дает возможности с моря его уничтожить. То есть на данный момент это только будет воздушная или комбинированная атака, другого варианта нет. Либо авиационная компонента, ракетная компонента, основная, беспилотники, может быть, для постановки помех и так далее и тому подобное. На подхвате могут быть, конечно, морячки, со своими э, беспилотниками, бэками, Но ну, опять же, тот же Буданов, тот же Малюк, э, в, в конце концов поймут, что на, надо, надо что-то делать. То есть это общая программа, которая должна быть выполнена. С нее надо начинать, по большому счету, освобождение э, Крыма. Уничтожение, сначала уничтожение Керченского моста, потом уничтожение э, российских военных объектов в Крыму. Вот таким способом. Это, кстати, та операция... Единственно возможная в этом году наступательная операция, которую могут, исходя из наличия сил и средств, провести наши вооруженные силы, причем без участия американцев. То есть это это воздушная, ракетная компонента по уничтожению российского присутствия на Крымском полуострове. Она реально возможна и в этом году. В том числе. Народжу просто цікавий момент, який дивіться, наша делегація їде так в Саудівську Аравію. Президент Володимир Зеленський напередодні говорить про те, що Україна перепонує зокрема там Росія перемир'я та намазі на увазі не бити по їхнім тилам. Так і також а вони нехай не б'ють по нашій енергетичній та цивільній інфраструктурі. Також перемиря, ну скажімо, так, тимчасово на воді. І тут наш ну, папа ну знову ж таки говорить про операцію, ну тим не менше, але е, так е, на морі, так ну тобто, це якісь ну знову ж таки можна враховувати як козир, якийсь тоді тоді наш у цьому тоді е, е, завтрашні, так у зустрічі чи ні? І як ви вважаєте, в принципі, чого очікувати від того, що відбудеться завтра в Ріаді? Ви чого очікуєте особисто й українцям? Головне, щоб то козир туда не поїхав. Вот эта проблема большая. Там же идея синхрозия на всех этих зеленых козырей в Соединенных Штатах. Ну, это понятно. Угробили как раз эти козыри, угробили отношения с Соединенными Штатами, с Трампом. Ну, было понятно, что к Трампу лучше той командой, которая уже была, лучше не соваться. У него однозначная идея то есть боль практически у него возникает, как только он об этих зеленых мошенниках слышит. Он же и даже сказал об этом, будет бороться с зелеными мошенниками. Так и их, они поперлись сначала в Соединенные Штаты, теперь едут в Ариад. Что они туда привезли? Они только сдаться там могут. И еще даже и этого не могут, потому что не подтвержденный статус у того, кто может сдаться, получается, через, потому что нет подтверждения от Конституционного суда. Поэтому ничего хорошего от, этой, от этого контакта точно не будет. Это на 100%. То, что Неешпапа, допустим, в, в разрезе, того, в разрезе так, таких предложений, так сказать: там, не бить по морю, не бить по воздуху, по тылам противника, ну, мы же не знаем, может, у нас уже не папа, там нашел механизм квантового перехода из какого-то, из четвертого измерения там зайдет, э, это самое, на, и совершит атаку. Это ж, только не Ишпапа знает. Тут большой вопрос, как, как он там глионные связи разорвет между кварками. Но он может знать тут вот однозначно. Мы же уже понимаем, что у нас морская тема, она основная. Так вот, а как ее остановить, самое интересное? Ехать в Джиду для того, чтобы сдать возможность нашим, нашими беками уничтожать и топить российский Черноморский флот? Сдавать механизм возвернее нашу возможность уничтожать российские нефтеперерабатывающие заводы вот только разошлись опять, как в прошлом году, один в один. Разошлись, потом спеленали, называется. Сейчас только разошлись, каждый день практически минусуются нефтеперерабатывающие заводы и поехали сдаваться, называется. Давайте мы предложим не бить по этим нефтеперерабатывающим заводам. Да у нас ни одного нет уже. Ни одного работающего НПЗ. Россияне сожгли еще в 2022 году, в 2023 там добивать. Так а зачем смысл тогда им что-то предлагать? Значит, там не та, не, не та э, проблема. Они пытаются все эти зеленые мошенники решить какую-то свою личную проблему. Почему и нет логики? А давайте отдадим Америка, давайте отдадим Трампу наши редкоземы. Вот просто так, вот на вот, вот, э, шарахнуло в голову, а давайте ему отдадим. Да отдайте еще кому-нибудь что-нибудь. Жен своих можете пораздавать, ну а чего нет? Уже ж надоели сколько лет. Или там еще что-нибудь. Вот что-то такое не делаете? А вот чье-то украинское, украинское недра как, каким-то американцам отдаете за просто так. А зачем? Э, то есть, значит, нет этой причины. Мы ее в информационном поле просто не видим американцам недра, россиянам земли называется оккупированные, и еще и не бить по российским нефтеперерабатывающим заводам. Ну, прям такие зеленые давалки, я бы так сказал, извините за выражение, военные. Ну, чтобы чтоб для понимания процесса. Так а смысл тогда туда ехать? Не, ну пусть поедут, конечно, вопросов нет. Просто вернуться, если они там что-то сдадут, особенно по 111 статье, я уже миллиарды раз об этом говорил нарушение обороноспособности, нарушение суверенитета, нарушение территориальной целостности. Это в чистом виде 111 статья Уголовного кода. 110 призывы, 111 выполнение. Как раз вот эти вот зеленые давалки, они могут как раз оттуда приехать сразу в мозолистые руки нашей прокуратуры и нашей контрразведки. Ну, посмотрим. То есть вот в ближайшие пару дней будет понятно. Так, і ми обов'язково це проговоримо в ефірі, але тим не менше, ЗМІ пишуть, що у приватних розмовах Трамп говорить про те, що все одно, незважаючи навіть якщо ми підпишемо цю угоду про корисні купалення, це не буде означати, що Сполучені Штати Америки відновлять нам воєнну допомогу, а також розпочнеться знову ж таки обмін розвідданими. Ну тобто, як ви вважаєте, тут підніматимуть ставки? Трамп. надел на себя эту израильскую тюбетейку. Ну после этого, пока они не отыграют по Ближнему Востоку, от него ничего ждать точно нельзя. Они обменяли Украину на, ну грубо, на Иран там или на Ближний Восток уже обменяли. Это же было понятно после заезда Нетаньяху к Трампу. Они тут же развернулись, вопрос это трехнули называется. А дальше они решают вопрос с россиянами. Нам просто не надо в, это, в этом участвовать. Причем не ждать ничего от американцев, ничего от них в нашу сторону положительного на данный момент не будет, пока они не обожгутся по Ближнему Востоку. Мы же видим, что произошло. Хамас их послал, Иран их послал, причем так серьезно послал, сирийцы их послали, канадцы их послали, эскимосы Гренландии их даже послали. Вот кто только не посылал Трампа. Единственное, только наши зеленые мошенники решили все, всем давать. Как сорока ворока. этому дала, этому дала. Ну, вот примерно так. То есть вот здесь, вот здесь основная проблема. И нет смысла, ничего, вернее, не, не надо ждать от Трампа в ближайшее время, пока у них медовый месяц с Путиным. Трамп Путин такой. От них однозначно ничего ждать не надо. Надо уходить в глухую оборону заниматься российскими тылами. Есть возможность уничтожать тылы, однозначно надо уничтожать. И чем больше, тем лучше, особенно на данный момент. Ушли в глухую оборону, занимаемся своим производством и европейским, то есть подтягиваем Европу. Трамп же никуда не денется. А нож, этот навоз, который болтается, навоз, который болтается в Аполлонке, его сначала в одну сторону болтанет, потом в другую. То через определенное время, как закончится этот медовый месяц с Путиным, когда они уже натеребонькаются друг с другом, вернуться обратно никуда он не денется. Потому посылать его никуда не надо. Не надо никаких там негативов. Имеется в виду в политическом смысле. Это мы можем его по курсу русского корабля с утра до вечера по 24 часа в сутки. А политикам надо не так. Надо отойти в сторонку. Отойти не пахнет. Это им так надо делать. Только опять же, каким политикам? Они же уже полностью в этом навозе, в зеленом. По, по, полной. И Сибига, и та же Маркарова угробили, угробили в отношении в Соединенных Штатах. А сейчас угробят, потому что тот же Сибига, по-моему, уедет с этими давалками. Угробит сейчас и в Джиге -E, та же самая картина. Ничего ж не сделать. Кто туда едет, получается? Едут туда канцелярские все. Старший канцелярист с двумя своими замами. Ну, так а что хорошего? На них-то как раз у у Трампа и идиосинкризия. У него, у него на них рвотный рефлекс. Я не знаю, для чего они их туда посылают. Ну, если уж на то пошло, пошлите кислицу. В конце концов, за министра иностранных дел кислица вытащит любую ситуацию. Он ее вытаскивал в Организации Объединенных Наций. Это ж был постпред Украины, мы сколько раз про него положительно говорили. Пошлите его старшим по этой по этой делегации, он оттуда приедет с результатом, по крайней мере, не негативным для Украины. Оптимальный вариант там вообще туда ехать с одним предложением, мирным предложением, обменять всех на всех. У нас десятки тысяч заключенных в России, и военнопленных, и гражданских, и деток наших, там около 15-20 тысяч наших деток до сих пор. Вот вам, пожалуйста, с чего можно начинать любое отношение или продолжать любое отношение с американцами. Пусть давят, пусть дальше работают. Раз у них этот медовый месяц с Путиным, ну пусть затребуют от него там вместо подарка на 8 марта, потребуют вот, возврат наших пленных и наших деток. Ну, есть такой подход. Именно вот с этим, вот так надо под, ну так опять, кто с этим подойдет. Послушать, послушают, а сделают все равно по-своему. Роман Героворовичу, традиційно три бліт запитання для вас підготувала. Вони стосуватимуться також сьогодні заява Трампа. Будь ласка, прошу вас відповісти. Як ви вважаєте, Трамп може перекинути військових зі США до з Німеччини до Угорщини, так чи ні? Однозначно, да, і это будет переброс, так. І це буде ожидає так так називають, пошов у Венгрії там є проблеми. В ближайше время, скоріш, будуть, і причому давление Євросоюзу і наше в тому числі. А если правильно надавить, так там и американские солдаты не помогут э, Орбану. Ни в Украине, ни в России на самом деле нет так это или нет? Нет, не так однозначно. У россиян пока еще есть экономическое и военное потенциал. Он еще год как минимум будет, это к концу года будут просаживаться. А у Украины есть правильное позиция в, в мире и вообще в, в, этом, в этой войне. Мы свое защищаем. Это наше, нам чужого не надо. Мы свое защищаем, будем его защищать до тех пор, пока не восстановим полностью наш суверенитет, нашу территориальную целостность. Потому в, это, в этом свои россияне э, агрессоры, они э, напали на нас. То есть вот здесь На плюс в укра в українську сторону, а у росіян, звісно, мінус. То є карти. Ну, це проблема э, Трампа. Він по-моєму в детстві в карти не, не доіграв. Його папа з мамою і карти колоду карт забирали. Ото вот, то носяться вже 80 років Скоро він всю карти іще на руках. Ну, бідний чоловік, що Трамп буде бачити, що українська влада прогинається, то він буде і надалі прогинати її. Ну, однозначно, пока не сломает, то есть тут, тут без вариантов. Это ж барыга в чистом виде, барыга-гопник, то есть он будет давить на жертву до тех пор, пока жертва не, э, не даст отпор, тогда он убежит. Так, так гопники действуют, то есть давят, выдавливают все, что можно, и как только нарываются на отпор или чувствуют, что в ближайшее время будет отпор, они тут же убегают. То есть, э, ну, так, такие, извините за неэфирное выражение, они ссыплены по жизни, самое самая такая дерьмовая воровская масть. Ну, вот, вот это гопники.